Анка пришла. Ой, не терпится поглядеть, как она захопляться будет. Ой, добрый вечер, Васин. О, привитание, Яночка. А я свой перший вершик склав. Здорово! И он про тебя. Ой, дякуй, Буслик. Ну, читай худшей. Я с задоволением его послухаю. Як на нашій дискотеці Янка танцювала, то пня староди феї ноги оттоптала. Буслик, як ти мог? Ну, про мене такі вірші скласти, а ще сябр називається. Яночка, тобі що не сподобалося? Зусім не сподобалося. Ой, лізь лужу, ну, не наплакала і побігла. Ой, я так старався, увесь день рифму підбирав, а я на... Ой, зусім мой перший верш не оцінила. Поет з мене не отримався. Не плач, Яночка, не плач, Криласка, усе добре буде, супокойся, ось так. Привітання, сябри. Ну, ось. Только что я не слезы вытирал. Буслик, оказывается, и ты плачешь. Что у вас тут здарылося? Трымай, Калиласка. Ось так, ну ось, и ты супокойся, Калиласка. Ось так, вот. Буслик меня покрыудил. Это Яна меня покрыудила. Я про ее верш написал. Так долго рифму придумал, тише. А я на расплакалась. Это Буслик меня покрыудил. Так, спыните, Калиласка, слезы. Давайте во всем разбираться. Давайте. Нестор, скажи ему, каб он больше николи таких крыудных вершев не писал. Ну, Яночка, я не могу такого сказать, потому что мне треба его самому почуть. Буслик, Калиласка, починай. Ну, слухай. Я готовый. Як на нашій дискотеці Янка танцювала, топу буслику і феї ноги отоптала. Ну, Нестор, ну ти чого мовчиш? Не сподобалося. А, ведаєте що? Гэта добрий верш. Але, Буслик, ти склав не просто вершик, а сапраўдную припелку. Як добрий? Яка ще припелка? Нестор! І ти мене покривдить хочеш. Гэтий вершик зусім не про мені. Яночка, не хвалюйся, калі ласка. Слухайте, у мене є пропанова. А давайте поспробуем гэтий вершик не прочитать, а проспявать. А так можна? А чому не? Убачите, як весело буде. Слухайте. Давай. И як на нашей дискотеце Янка танцевала, то пунестру дефеи ноги оттоптала. Их! Ой, вельми смешно отрывалася. И Яночка свой настрой одразу змянила. Ой, як рассмеялася. Да, Яночка, ты более не крыудися на Буслика? Ну, уже не вельми. Ты ж словы, а вообще смеются и веселят. Потому что припелки – это коротенькие, горезливые песенки. У них шмат гумору, жартовливости и веселости. Напевно, их складают самые веселые поэты в свете. Правильно зауважила, Яночка. Часто спеваки-жартовники сами себе на гармонику аккомпанируют и вельми весело пританцовывают. Глядите. Гармонистик, гармонист, погляди на вокал, як заграє мой гармоник, пустяться усе вскоки. Їх-ха, їх-ха. Теперь ты, Яночка, а зрозуміла, что я покрыть не хочу тебе. Я только хочу настрой узнять. Зрозуміла. Яночка, а зараз твоя черга скласти про Буслика припевку. Моя? Так. А у меня не отрымается. А ты не хвалюся, я тебе допомогу. Ой, ну добро. На комп'ютери гуяв, Буслик до полночі, до опошняга уроку ледь продрав ён вочі. Йоу! Это и правда про меня. Такое со мной не часто, але бывает. Так. Место. Что? Теперь твоя черга. Калуганочную припелку складать. Добро. Буслик книжечку читает, вельми закопляется. Мы его все шукаем, и он не отгукается. Послушаешь, я сразу Буслика уявляю. Все правильно, Яночка. Авторы припевок приглядались до разных житевых ситуаций и описывали их у веселые вершаванцы. Вось так. Нестор, у этом и есть секрет доброй припевки.
припевки. Так, Яночка, а можно с сябрами еще и такую гульню наладить? Кожный складает по радку припевки, и отримается великий концерт. А с танцами он соправдным спектаклем станет. А у конца концерта повинна быть самая веселая припевка. Молодчина, Буслик, а я подкажу, какой она может быть. Подказывай худшей. И мы припевки проспевали строго по парадку. Коли вы уподобали, пляскайте у латки. Здорово, еще у нас вечер припевок отрымался. Ой, дякую тебе, Нестерка, за добрый настрой и за то, что помирил нас. Дай, коли ласка, сябры повинны уметь домовляться и все робить разом. А зараз пропоную сделать невеликий антракт и поглядеть мультфильм. Ой, глядим. Глядим. Эх, а теперь, мои жартовливые поэты, спеваки и танцоры, надоешел час кластися спать. Может, мне новые припевки присняться? А чему мне? Самое головное, не забыть почистить зубки и помыть тварики. Добра ночь, сябры. И цікавых пригод у снах, маленькие. Засынай, баю-бай, баю-бай.